Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшикшара. Президент Абхазии Аслан Бжания сегодня провел рабочее совещание по вопросам завершения мероприятий инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию Абхазии на 2017-2019 годы, в том числе по незавершенным и переходящим объектам, а также по подготовке мероприятий на инвестпрограмму 2020-2022 годов. Главе государства было доложено о ходе реализации инвестпрограммы. Аслан Бжания обратил внимание участников встречи на важность тесного взаимодействия ответственных ведомств и необходимость целевого использования средств инвестпрограммы. Президент поручил участникам рабочего совещания тщательно следить за тем, чтобы строящиеся объекты были сданы качественно и в срок. Уважаемые коллеги, добрый день. Мы впервые собираемся в таком составе. Сегодня на повестке дня у нас вопрос, связанный с программой содействия социально-экономическому развитию Республики Абхазия, реализация инвестпрограммы. Наши граждане знают о том, что на протяжении многих лет Российская Федерация нам оказывает помощь. И очень важно, чтобы эта помощь доходила до адресатов должным образом. В связи с этим было принято решение собраться таким составом, проанализировать работу, которая была проведена в последнее время, посмотреть, как расставить акценты в будущем, с тем, чтобы наша работа была более эффективной и продуктивной. Сегодня известному адыгскому поэту, народному писателю Адыгеи Кабардино-Балкарии, кавалеру ордена Ахтапша второй степени Исхаку Машбаш исполнилось 90 лет. С юбилеем поэта поздравил президент Абхазии Аслан Бжания. Вся ваша жизнь связана с одним из самых благородных призваний – писательским трудом. Ваше многогранное творчество особенно близко народам, остро ощущающим историческую ответственность за свою судьбу. Абхазы и адыги на собственном опыте знают, на каких опасных разломах истории порой оказываются малочисленные народы. Ваши стихи и проза затрагивают крайне важные проблемы истории и современности, без понимания которых невозможно размышлять о будущем, говорится в частности в поздравлении президента. Аслан Бжания также отметил, что в Абхазии хорошо помнят принципиальную позицию Исхака Шумафовича в судьбоносный для государства час. То, что во время Отечественной войны народа Абхазии он решительно выступил против грузинской агрессии в отношении абхазского и других народов страны. Не оценим ваш вклад в укрепление дружественных отношений между народами Абхазии и Адыгеи. Мы по праву гордимся тем, что вы входите в число кавалеров ордена Ахтапша второй степени, подчеркнул в своем поздравлении глава государства. Сегодня под председательством премьер-министра Александра Ангваб прошло заседание Координационного штаба по защите населения от коронавирусной инфекции. В ходе рабочей встречи было принято решение о продлении части ограничительных мер до 15 июня. Подробности в репортаже Алики Трапш. В начале заседания главный санитарный врач республики Людмила Скорик отметила, что введенные ограничительные меры привели к положительным результатам и не допустили массового распространения инфекции COVID-19. За прошедший период было отслежено более 6 тысяч человек, которые заехали в Абхазию. Среди них водители грузовых автомобилей, военнослужащие и лица, имеющие дипломатическую неприкосновенность. Людмила Скорик также сообщила, что продолжается работа по изоляции организованных групп, заезжающих в пансионат Айтар, где на сегодняшний момент остаются 71 человек, из которых курсантов 54 человека. Скрининговая диагностика у изолированных в Айтаре по коронавирусной инфекции проводится на 13-й день для полной картины уверенности, что лица, уходящие из Айтара, здоровы. Так, некоторые курсанты, нарушающие режим ограничительных мер и контактирующие с бессимптомными носителями инфекции, продолжали находиться в изоляции до получения четкого отрицательного результата ПЦР-диагностики и проживали в гостинице 19-20 дней. На 28 мая в Республике Абхазия идет стойкая тенденция к уменьшению числа заболевших. В настоящее время в стационаре Гудаутской ЦРБ проходит лечение 11 больных коронавирусной инфекцией, и состояние их здоровья удовлетворительное. Медучреждение в полной мере оснащено необходимыми аппаратами, медикаментами, средствами индивидуальной защиты. Кроме того, в рамках нашей программы совместного с организацией «Мы вместе», это союз наших бизнесменов, произведен закуп компьютерного томографа для Гудаутской больницы. На сегодняшний день идет в усиленном режиме строительство специального помещения пристройки к больнице, где в последующем будет установлен
компьютерный томограф, который будет необходим для диагностики ряда заболеваний, в том числе пневмонии. Таким образом, данное учреждение будет полностью обеспечено всем необходимым медицинским оборудованием на перспективу. При этом премьер-министр Александр Анкваб сообщил о своей осведомленности по поводу отдельных медиков, которые не соблюдают меры защиты. Плохо, когда приходят на прием посетители и не то что сетуют, они абсолютно справедливо предъявляют претензии. О каком карантине вы говорите, если ваши медики, вот я употребляю выражения, которые они применяют, сами не соблюдают эти меры? Что нужно для этого сделать? Позвать главврачей? Можем позвать. Освободить их от занимаемых должностей? Можем освободить. Что для этого надо еще? Какие меры агитации, пропаганды, административного воздействия? Что нужно сделать? Ведь мы делаем минимум возможного, потому что для максимума у нас нет средств. Тамаз Мурманович, вам поручение, вам, вашим заместителям, руководителям, которые работают в министерстве, чаще бывать на объектах, на ваших объектах и получать достоверную информацию. В ходе заседания Координационного штаба глава столичной администрации Беслан Эшба рассказал о работе по контролю за соблюдением санитарных норм в медучреждениях, объектах общепита, торговле и транспорте. Главный санитарный врач столицы Алла Беляева рассказала, что за все время карантина через пансионат Айтар прошли 302 человека. Из них студентов военных и военизированных вузов 300 человек. По словам Беляевой, работать медикам было крайне сложно из-за отсутствия дисциплины у отдельных курсантов. Если бы курсанты выполнили приказ, которые они получили от вышестоящих командиров, и не покидали закрепленных за ними комнат, то можно было бы, наверное, пройти меньшим количеством тех людей, которые в итоге были выявлены как положительные на коронавирусную инфекцию и, соответственно, отправлены в Гудауту. К сожалению, дисциплина среди служащих, среди курсантов Министерства обороны очень сильно хромала. Были разные прецеденты, было сложно работать. А вот когда уже мы получили заезд других военизированных организаций, это курсанты МВД, это курсанты МЧС, там уже наблюдалась совершенно другая ситуация. Поведение было хорошим, выполнялись все требования их вышестоящих командиров, проблем с ними не было, и среди них мы при двойном тестировании не обнаружили ни одного заболевшего. Нет никаких оснований для того, чтобы вести себя безответственно. В семьях, где есть приехавшие члены семей, где есть дети, соблюдение мер предосторожности обязательно. И возвращаясь к началу, если бы курсанты не устраивали бы элементы братания друг с другом, альпинистские выходки, цирковые номера, застолья, у нас не было бы такого количества заболевших курсантов. И мы обязаны все сделать из этого выводы. Давайте возвращаться к главному, кого мы подбираем, когда посылаем на учебу, какая ответственность, какое тестирование. Если это не произойдет, у нас по-прежнему будут такие случаи в других форматах. Кроме того, Александр Анкваб указал на оставленную курсантами после себя антисанитарию и разгром гостиничных номеров, отметив, что воспитанием молодежи не занимаются. Временно исполняющий обязанности министра обороны Беслан Свижба сообщил, что в управлении министерства запланирована встреча с курсантами и их родителями, где будут обсуждены все эти вопросы. Помимо этого, на заседании Координационного штаба по просьбе исполняющего обязанности министра просвещения Адгура Кокоба было решено разрешить выпускникам школ выйти на учебу со 2 июня для подготовки к выпускным экзаменам. Со 2 июня Министерство просвещения планирует для выпускных классов открыть возможность для учебы на 2 недели. Это в основном они будут проходить подготовку к экзаменам.
и дополнительное решение по СПО и высшему учебному заведению будет уже принято. В завершении заседания Координационного штаба по защите населения от коронавируса было принято решение продлить некоторые ограничительные меры до 15 июня. В целом работа сделана большая и важная. И с помощью наших граждан, наши врачи достигли неплохих результатов. Но не держать режим границы тот, который он есть, мы не можем. Если понадобится для безопасности дальнейшей, мы ужесточим этот режим. Но пока так. Когда появится первая возможность ввести послабление, мы это обязательно сделаем. Таким образом, по-прежнему будет закрыта российско-абхазская граница, запрещена туристская и экскурсионная деятельность, запрещено проведение культурно-массовых мероприятий. Кроме того, запрещена работа спортивных залов, спа-салонов, саун, массажных салонов, оказание стоматологических услуг за исключением помощи в экстренной или неотложной форме. Также запрещена деятельность учреждений культуры и деятельность детских дошкольных учреждений. Аля Катрапш, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. Оперативный штаб по защите населения от коронавируса сообщает, что за прошедшие сутки биоматериал для тестирования на коронавирусную инфекцию взят у 38 человек. Диагноз коронавирус ни у кого не подтвержден. Из обсервации в столичном доме отдыха «Айтар» выписаны 3 медиков и 4 курсантов. На сегодняшний день в Гудаутском госпитале по-прежнему находится 11 пациентов с подтвержденной коронавирусной инфекцией. Общее число выявленных заболевших коронавирусом в Абхазии за время пандемии составляет 28 человек, из них 15 человек выздоровели и 1 пациент умер. Сегодня Александр Анкваб обсудил с министром по налогам и сборам Дауром Курмази налоговые поступления в бюджет республики за 26 дней мая, сообщает пресс-служба правительства. Курмази сообщил, что план за 5 месяцев по всем видам налоговых поступлений выполнен на 94%. Поступления за 5 месяцев составили 818 миллионов рублей. Министр пояснил, что за счет уплаты налогоплательщиками начислений по итогам 2019 и первого квартала 2020 года план за май уже перевыполнен. При этом он напомнил, что начисления за апрель по всем налоговым платежам составляют порядка 60% от уровня прошлого года. В завершении встречи глава правительства и министр по налогам и сборам обсудили актуальные вопросы налогообложения, систему расчетов и уплаты отдельных видов налоговых платежей, инструменты оказания поддержки малому и среднему бизнесу. Сегодня же премьер-министр встретился с постоянным координатором ООН Луизой Винтон, которая рассказала главе правительства о работе, проведенной в рамках миссии по оказанию помощи Абхазии в подготовке к противодействию угрозам, исходящим от коронавируса, на результатах работы делегаций экспертов ВОЗ, пребывавших 3 дня в Абхазии на первом этапе подготовки к защите населения от вируса. По ее словам, теперь абхазские коллеги работают уверенно, и ПРООН будет по мере надобности продолжать регулярные поставки медицинских изделий и защитных средств. Александр Анкваб поблагодарил ПРООН в лице Луизы Винтон за своевременно сформированную и доставленную гуманитарную помощь. Сегодня, 28 мая, отмечается профессиональный праздник личного состава пограничных войск России – День пограничника. Декретом Совнаркома 28 мая 1918 года была учреждена пограничная охрана РСФСР. Тогда же было создано Главное управление погранохраны, в которое в полном составе перешли офицеры бывшего управления отдельного корпуса погранстражи России. Правопреемником этих структур стала Федеральная пограничная служба России, созданная указом президента России 30 декабря 1993 года. С мая 2003 года ФПС России перешла в ведение ФСБ, пограничная служба ФСБ России. Соглашение о совместных усилиях в охране государственной границы Республики Абхазия было подписано 30 апреля 2009 года президентами Российской Федерации и Республики Абхазия. Встав на защиту рубежей нашей страны, сотрудники погрануправления ФСБ России в тесном взаимодействии со службой государственной безопасности и другими правоохранительными органами Республики Абхазия надежно обеспечивают территориальную целостность республики и незыблемость ее границ, принимают меры по пересечению попыток
незаконного пресечения государственной границы, перекрытию каналов незаконной миграции, контрабанды, незаконного оборота наркотиков. Российская Федерация граничит с 18 странами. Пограничное сотрудничество установлено и закреплено договорными документами с 32 зарубежными государствами. Сам праздник День пограничника направлен на демонстрацию боевой мощи этого рода войск, а также на поднятие боевого духа солдат, исполняющих служебный долг перед своей родиной и государством. Но прежде всего в этот день принято вспоминать подвиг тех, кто не жалел своей жизни, отражая вторжение извне в пределы своей страны. Центр избирком сегодня зарегистрировал 4-ю инициативную группу по выдвижению кандидатом в депутаты парламента Тимура Бея по Бзыбскому избирательному округу номер 10. Вчера по данному округу была зарегистрирована инициативная группа по выдвижению кандидатов в депутаты Тамаза Лейба. Ранее были зарегистрированы 2 инициативные группы по выдвижению кандидатами в депутаты Ахбас Тамура по Гудаутскому избирательному округу номер 18 и Кокая Гари по Кындыхскому избирательному округу номер 31. Выборы депутатов Народного собрания парламента Абхазии по Бзыбскому избирательному округу номер 10, Отхарскому избирательному округу номер 14, Гудаутскому избирательному округу номер 18 и Кындыхскому избирательному округу номер 31 состоится 12 июля. Несколько дней назад в редакцию абхазского телевидения поступил звонок от жителя села Джалу Чумчирского района Беслана Габелия. Он сообщил о проблемах, связанных с энергоснабжением данного села. По словам Беслана Габелия, на протяжении многих лет ситуация с подачей здесь электроэнергии катастрофическая. Наша съемочная группа выехала на место и попыталась выяснить, в чем причина такого положения дел и как скоро в селе будут проведены ремонтные работы по налаживанию нормального энергоснабжения. Репортаж Сарии Кварсхелия. Красивый большой двор с видом на горы, чистый воздух и природа, щедро одарившая село Джал. Именно здесь живет многодетная семья Габелия. Ситуация, с которой столкнулась данная семья, актуальна во многих селах нашей страны. Это проблема с энергоснабжением. Тусклый свет из-за низкого напряжения, почти бесполезные в этом случае обогревательные приборы и неработающая бытовая техника. Все это для них уже привычное явление. У нас на самом деле большая проблема. Эту проблему мы своими силами не можем решить. На протяжении 5 лет мы занимаемся этим вопросом. Не раз мы писали заявления и к директору РУП Черноморэнерго и Басаре, и к президенту. Комиссия была создана. Линии, которые идут до нашего дома, не доходя до нашего дома, они во многих местах лежат на деревьях, на кустах. И сами столбы, вы видели, в каком состоянии. Они уже вот один раз ветер подует на расстоянии 500-600 метров, вся линия ляжет. Это может произойти в любой момент, когда ветер подует. За этим следует опасность. Беслан – студент Абхазского государственного университета. Он уже женат и живет в Сухуме. Мама его не работает, а отец инвалид войны. Поэтому Беслану приходится помогать семье по мере своих возможностей. Сельскому человеку что надо? Самое главное, это, я думаю, что это вода, свет и дорога. Если вот эти 3 вещи у человека будут, то он сам уже способен дальше жить и реализовать себя. А в основном эти 3 вещи у нас как раз таки и нету. Еще один момент, то, что у нас нет транспорта, который возит детей в школу. Раньше был 2 года, 2-3 назад, а сейчас дети идут через лес. Это за собой несет большую опасность, так как у нас в лесу очень много диких зверей. Далее мы направились еще к одной многодетной семье. 5 детей, а условия их жизни удручают. Во дворе дома вместо опорных столбов мы видим сухой ствол дерева, по которому низко проведена линия электропередачи. Оголенные провода, а вокруг играют дети. بشكل مامر نبخول شرا ده توب أفت بحزاتهم وكحزاتهم على شرا بزيدهم حاليا كويش خطيش بوت بزيدهم تخلدينك بلونك حاجة وشتى أحخد حنا يحزجك زومي تي بلوت أشح زوزرجي خاشجي تحرقل شبجون زجي حززم تسرقشة. Проблема обеспечения населения Абхазии качественной электроэнергией существует не только в селе Джал, но и в остальных отдаленных местностях нашей республики. Так получилось, что в день нашей съемки сотрудники РУП Черноморэнерго привезли сюда 2-ю партию новых опорных столбов. Как нам стало известно, работы здесь начнутся в ближайшее время. По предварительным подсчетам, на эти цели необходимо около 300,5 миллионов рублей. Мы работаем сейчас над комплексным планом. То, что в Джалах вы видели, жители обращались к нам, мы составили дефектный акт.
было принято решение после окончания комплексного плана продолжить эти работы силами Черноморэнерго. Разрозненно живут люди, там объем работы очень большой. И не получается вот так взять и сегодня начать и завтра закончить. Для этого нужны материалы, которые за пределами Республики Абхазия надо покупать, так как мы провода, эти сыпную арматуру, это все изоляторы мы не выпускаем здесь на месте. Сами знаете ситуацию с коронавирусом. Все это накладывает, и время протягивается. Республиканское унитарное предприятие «Черноморэнерго» в рамках российской инвестпрограммы на 2017-2019 годы провело ремонтно-восстановительные работы по улучшению энергоснабжения населения во всех районах Абхазии. Однако многие села в данную инвестпрограмму не попали. В инвестпрограмму этот объект не попал, потому что приоритет имел, где больше населения и больше охват. К сожалению, там, вы сами видели, люди там, около 7 семей живут. Это не значит, что мы не хотим им помочь, но раз уже идет комплексный план, побольше, 630 абонентов мы охватили. Оставить 630 и перейти к 7, не получается. Это тоже программа государственная. Мы занимаемся им, у нас нету ни субботы, ни воскресенья. Мы заканчивать должны, вот сейчас заканчиваем. Мы никак не уходим от ответственности за состояние линии электропередачи, но я хотел бы тоже жителям села Джал обратиться, чтобы они, каждый из этих сторон свою ответственность имеет. Об оплате хотел бы поговорить. Если взять последние 3 года, дальше мы даже считать не стали, где суммарно должны оплатить 1 116 000, за 3 года оплачено 177 тысяч за 3 года. По словам сотрудников РУП «Черноморэнерго», ремонтные работы в селе Джал завершатся в течение нескольких месяцев. Таким образом, появилась надежда, что проблема с энергоснабжением этого отдаленного села будет решена. И, возможно, тогда и сами джалцы будут более ответственны в вопросе оплаты за потребляемую электроэнергию. Сария Кварацхеля, Тамас Чиковани, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Сегодня православные христиане отмечают праздник Вознесения Иисуса Христа на небо после распятия – одно из главных событий новозаветной истории. Название праздника отражает суть события Вознесения на небо Иисуса Христа и завершения его земного служения. В этот день верующие вспоминают вознесение на небо Иисуса Христа, которое свершилось после окончания его 40-дневного земного служения. Число 40 в иудаизме и христианстве имеет особый смысл. В Древней Иудее по закону Моисея на 40-й день после рождения мальчиков-первенцев приносили в Иерусалимский храм, чтобы посвятить их Богу. Следуя этому закону, святой Иосиф и Дева Мария принесли Иисуса в храм после его рождения. На 40-й день после Пасхи, то есть после своего возрождения к вечной жизни, Иисус Христос снова входит в храм своего Небесного Отца. Мы сознаем, что после Вознесения Спасителя не оставил род человеческий, Он даровал Святаго Духа, и миссия православной церкви в мире продолжается Его благодатным действием, Его божественной силой, чтобы божественная сила, данная нам всем, всему роду человеческому, там нет эллина, нет иудея, для всех, и все мы Его чада, и все мы должны одинаково любить, как Он любит нас, передать роду человеческому. Как передает нам Иоанн Богослов, он свидетельствует конкретно о том, что мученически засвидетельствовал свою верность. А без мучения, без труда, разве что-нибудь возможно? А как только сегодня появляются какие-то мученические, страдальческие моменты в нашей жизни, люди моментально убегают, люди моментально ищут не благодать, а ищут разрушение. И дай Бог, чтобы мы все, кроме каких-то определенных обстоятельств, «Я есть путь и истина и жизнь». Вот что необходимо нам всем и всему роду человеческому. Этот великий праздник
сегодняшний свидетельствует о торжестве Спасителя, о его победе над смертью. Министерство внутренних дел Абхазии начинает прием документов кандидатов для поступления в вузы МВД Российской Федерации. Набор осуществляется в Волгоградскую академию МВД по специальности судебная экспертиза и в Воронежский институт МВД по специальностям компьютерная безопасность, информационная безопасность телекоммуникационных систем, специальные радиотехнические системы. Прием документов до 10 июня. За справками обращаться в Управление кадров Министерства внутренних дел. МВД Абхазии также ведет прием документов юношей и кандидатов для поступления в учебный центр МВД Республики. Прием документов осуществляется до 25 июня. За справками обращаться в кадровые подразделения городских управлений и районных отделов внутренних дел по месту постоянной регистрации кандидатов. В последнее время в столице участились перебои с водоснабжением. Так, сегодня без воды вновь осталась значительная часть Сухума. По словам сотрудников муниципального унитарного предприятия «Водоканал», отключения связаны с поломкой одного из резервуаров, расположенного в городе. Наша съемочная группа выехала на место работы и узнала, как скоро в Сухуме возобновится стабильная подача воды. Резервуар номер 5, расположенный в селе Личкоп Сухумского района, обеспечивает водой значительную часть столицы. Однако из-за длительного отсутствия ремонтно-восстановительных работ поломки здесь случаются часто. Неполадки в работе резервуара сотрудники водоканала обнаружили еще на прошлой неделе. Произошла утечка воды. С помощью экскаватора вручную мы раскопали наружную стенку резервуара и обнаружили утечку между дном резервуара и стеной этого резервуара. Но мы дали объявление по городу до 21 часа, но как только закончим, мы сразу подадим, может быть, раньше. На данном объекте для полноценной работы необходимо заменить около 6 задвижек. На сегодняшний день заменены только 2, так как именно они отвечают за то, чтобы вода не попадала в ремонтируемый резервуар. А это необходимое условие для устранения поломки. Мы сейчас занимаемся тем, что меняем запорно-регулирующую арматуру, то есть задвижки меняем, чтобы вода не попадала в тот ремонтируемый резервуар. Этот резервуар питается от водовода 800 миллиметров, который проходит мимо этого резервуара. Этот 800-миллиметровый водовод в прошлом 2019 году по инвестпрограмме был заменен. Он уже сдан в эксплуатацию. От него сюда ввод тоже новый. Мы завели новый ввод в этот резервуар. Но сам резервуар, наверное, ему лет 75-80 как минимум. И с тех пор, наверное, никто и не менял. По крайней мере, с конца войны никто к этим задвижкам не подходил. От данного резервуара вода подается на старый поселок на улице Эшва и Дагестанская, а также в районе рынка и вокзала. Все работы по устранению поломок ведет бригада из 4 человек. На это уходит немало времени. Здесь все ручная работа. Вы видели, как мы руками ребята трубу вниз таскали, задвижки. Все, здесь техника нельзя работать, все ручная работа. Очень много времени уходит за то, что техника не можем сюда ставить, чтобы работать техника. Все ручная работа. Работы по устранению неполадок продолжатся и в ближайшее время. Необходимо заменить еще несколько задвижек. Перебои водоснабжения в некоторых районах столицы возможны и на следующей неделе. Работы на данном объекте ведутся за счет средств столичной администрации. Гугу Савардания, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение. Купальный сезон в Абхазии официально будет открыт 5 июня. Такое согласованное решение было принято Государственной инспекцией по маломерным судам с главами администраций городов и районов республики. Теперь необходимо подготовиться к сезону, а именно обезопасить пляжи республики. Эсма Гуланзе продолжит тему. Независимо от того, каким будет нынешний туристический сезон, пляжи республики не будут пустовать. Еще пару недель, и люди, спасаясь от жары, устремятся к прохладной воде. Поэтому подготовка пляжей и организация безопасности купающихся – одни из первостепенных задач. Протяженность Абхазии не такая большая, чтобы в разных городах делать разные даты. Поэтому мы обговорили со всеми главами администрации и приняли дату на 5 июня. То есть к 5 июня, чтобы все пляжи были готовы по данному постановлению. Это не означает, что
там туристы должны приехать и так далее. Это по общему, то есть и для местных жителей, и для туристов, неважно, кто приедет, там не приедет, у нас пляжи должны быть готовы в любом случае. Ранее главам администраций городов были переданы предписания ГИМС по подготовке пляжей. По инструкции перед открытием купального сезона необходимо установить ограничительные буи, разрешающие или запрещающие знаки, а также очистить морское дно от опасных предметов. Кроме того, на каждом пляже в радиусе 100 метров должен находиться спасатель. Мы обговаривали это не раз с главами администрации. У нас в Министерстве по чрезвычайным ситуациям нету штатов, чтобы на такое количество людей ставить спасателей. Поэтому, если они, главы администрации, найдут людей, естественно, там надо будет им оплачивать какую-то зарплату. Мы готовы их подготовить по спасательной части бесплатно. О мерах безопасности не должны забывать и сами купающиеся. Купание в неположенном месте может таить в себе огромную опасность. Особенно это касается тех пляжей, на которых возможны подводные течения или водовороты. Там, где реки впадают в море, неважно, это большая река, маленькая река, буквально 100 метров слева, 100 метров справа от этой реки нельзя купаться, потому что там круговороты и иные причины бывают. И, во-первых, там намного холоднее вода, если в жару туда окунуться, сердце работает иначе. Поэтому я прошу, чтобы люди не заходили в данные места, если даже там нет знаков, запрещающих купание, чтобы они знали для себя, что там купаться нельзя. Ближе к 5 июня сотрудники госинспекции по маломерным судам совместно с представителями ответственных ведомств посетят города республики и проверят готовность пляжей к купальному сезону. Эсма Голанзе, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, завтра на территории Абхазии ожидается переменная облачность. Ночью местами возможен слабый дождь, туман. Днем умеренный дождь, местами с грозой. Температура воздуха ночью 13-18, днем 15-20 градусов. Температура морской воды 18 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.